Bă, n-are... Deci, nu vorbim despre meci în seara asta, acum. Nu vreau să vorbesc despre meci, vreau să vă anunț că am hotărât să pun capăt activității mele în Ucraina. Sunt 15 ani de evoluție. Și cam toată, cam tot ce se întâmplă în viață, totul are un sfârșit. Și în profesie, și în iubire, și în moarte, și în tot ce are un sfârșit. Am considerat că de data aceasta am vrut să joc acest ultim meci cu Shakhtar. Pentru că am venit prima dată și am jucat cu ei și acum am vrut să joc împotriva. A fost un meci echilibrat, a fost un meci într-o echipă mai experimentată și echipa noastră, o echipă de jucători tineri, în toate astea, care mi-am luat la revedere de la ei, am luat la revedere și de la Shakhtar. Consider că prezența mea în Ucraina a fost o prezență utilă și pentru mine, dar și pentru fotbalul ucrainean. Mulțumesc celor cu care am lucrat în toată această perioadă, în primul rând cu președintele lui Shakhtar Magmeto, pe urmă cu Igor Surkis. Din păcate, n-am putut să fac ceea ce aș fi vrut să fac, ținând cont de condițiile în care am jucat, cu pandemie, cu război, cu era foarte greu în condiția să faci o performanță, ținând cont și de dificultățile financiare ale clubului. Сегодня мне бы не хотелось говорить об игре. Я хочу сказать, что 15 лет отдал футболу Украине, и на этом я решил закончить свою карьеру. Эта игра была последняя с Шахтером. Я попрощался со своими игроками, я попрощался с игроками Шахтера. Я благодарен всем и надеюсь, частица моего всего осталось в Украине, в украинском футболе. Все-таки 15 лет я отработал. И благодарен президенту Шахтеру Ринату Ахметову, благодарен президенту Динамо Игорю Михайловичу Суркису за работу, за то, что мы совместно трудились. Хотелось, конечно, закончить по-другому, но всему приходит конец. И футбольной карьере, и самому футболу, и любви, жизнь, и жизни. Любовь. Всему это. Есть конец, всему есть начало, есть конец. Если сказать два слова про игру, то более опытная команда победила сегодня. Мы имели свои шансы, но не использовали. В то же время дали соперникам. Un viitor acestei echipe, țin cont de jucătorii tineri. La încălzire din 8 jucători era cel mai în vârstă, avea 22 de ani. Deci, ținând cont de condițiile în care se joacă acest campionat, fără suporter, fără în condiții financiare destul de pas și ceea ce se întâmplă pe front, pe război. Mi-e și greu, mi-e greu să mai suport acel minut în care prin fața ochilor îmi trec tot felul de grozăvii, tot felul de mizerii, tot felul de oameni, de toate astea. Nu e simplu deloc. Pentru un om cu sensibilitate, greu suportă asta. В этой команде есть будущее, у Динамо хорошая молодежь, перспективная молодежь. Я смотрел в запасе, самый возрастной был сирота. И, естественно, нужно работать, нужно много еще трудиться для того, чтобы добиться успехов, но есть будущее. Я надеюсь, что будущее, и уверен, что будущее есть и у Динамо, и у Украины. Мне очень сложно пережить было вот это все время военные действия, война, отсутствие болельщиков. Эти минуты молчания перед каждыми играми, для меня это сложно. С годами ты становишься более сентиментальным. И в этом плане каждая игра мне давалась тяжелее и тяжелее. Думая все время о тех людях, которые погибают на фронте, о тех, кто погибает в мирном населении, все это сложно совмещать с футболом. Deci, încă o dată, mulțumesc tuturor. Спасибо всем. Fotbalului ucrainean, țării care m-a... Спасибо футболу украинскому. Спасибо стране Украина за эти 15 прекрасных лет. Și vă doresc tuturor pace,
Я желаю всем мира, здоровья и счастливого будущего. Am încercat să se stau, vedeți, sunt 2 ani de dificultăți. N-aș fi vrut să plec acum, da? Mi-am dat seama că poate prezența mea, presiunea care este exercitată asupra jucătorilor noștri pentru a câștiga campionatul ăsta, nu poate să fie decât contrare rezultatelor. De aceea asum toată răspunderea asupra ultimelor rezultate și am avut 6 puncte avans față de Shakhtar. Asum toată răspunderea în privința asta și jucătorii trebuie să fie susținuți, ajutați, pentru că sunt tineri. Nu pot să crească doar prin critici, ei trebuie să crească printr-un ajutor. Вы понимаете, что я с самого начала войны, с самого начала, как все это началась война, я был здесь, я был... Нам плекаться дала Донецк, нам 2 ani. И в 14-м я не уезжал из Донецка, но молодая команда, и, может быть, мой авторитет, мое давление было слишком большим для них, и я беру на себя последние результаты, которые были ответственны за эти результаты, потому что все-таки у нас был гандикап, но мы, к сожалению, не смогли эти матчи выиграть, и я думаю, что, может быть, мое давление как тренера было... Может быть. Am pierdut în ultimii 2 ani 14 jucători, cei mai mulți 3 cu experiență internațională. Au promovat jucători de la echipa de tineret, dar pentru a câștiga ceva mai mult nu-i de ajuns. Trebuie să existe un echilibru între jucătorii cu experiență și jucătorii tineri. 14 игроков за последние 2 года ушли, игроки опытные, игроки ведущие, и молодежи нужно давать время. Они не могут сразу заменить более опытных и более мастеровитых игроков. А жукатор строительный, грео, дар жукатор тинер, тот жукатор тинер, да, как пол, дар коста форте мульт, потому что жукатори тинер, которые вин, сын жукатор де маре талент, Шахтар демонстрează лукру оста, лам вузу, что Невертон астез, как я. Дечи, ну, с... Дечи, а треба крească ăștia, care avem нужно иметь терпение, критиковать легче всего, обвинять кого-то, нужно поддержать эту молодежь, украинскую, для того, чтобы они росли, для того, чтобы они потом долгие годы давали результат и «Динамо», и сборной Украины. Иностранцы не приезжают к нам, понятно, которые могли усилить нашу игру. Вот принцип модели «Шахтера» с приходом того же «Невертона», талантливая молодежь, они могут еще приехать. Опытные игроки, которые могут усилить игру команды, в это тяжелое время к нам не приезжают. Поэтому нужно иметь терпение, растить нашу молодежь, подбадривать, поддерживать и ждать от них успеха. Вам мульцумеши во тутурор. Спасибо вам всем. Тот отчестим, как я сказал, он гэнд де реколеги, дэш пенту Бранков. Pentru asta. Pentru că a fost unul dintre cei care toată această perioadă a fost alături de fotbal, a fost alături de profesioniștii fotbalului, a iubit foarte mult fotbal, da. Vas благодарю за все и в память журналисту Франкову, который любил футбол, который жил футболом, и очень жаль, что такие люди уходят в другой мир. Вам братишес, вся работа. Я обнимаю вас всех и всего самого наилучшего. Мира и здоровья. Дякую.